Пап хорош. Сейчас достаточно, сейчас я себе тоже замешу немного. Ох, чесноком-то как пахнет. Вот облепляешь, да? Ты снаружи оставляешь. Лучше я бы сначала насадил. Вот это. Ай? Да, я говорю то, что... Фу, как воняет. Чесноком. Ты что, не чувствуешь, что ли? А? Сильный запах. Вообще капец. А? Ух ты. Ух ты, блин. Солнышко стало. Ай? Так. Первая поклевочка. Хочу посмотреть. Точно это? Ай. Сиди. Кто это? Блин, карпик. Маленький карпик. Ладно. Первая рыба зато. Отпускай. Показывай. Тык. Ха, отпускай. Да. Проверить надо. Пусто. Подъели немного. Сейчас немного. Секретный способ рыбалки. Секретный способ немного порыбачить.
Секретную оснастку сделать. Как бомбезно пахнет. Е-мое. Сошел? Была рыбка. Есть? Давай подсак надо тащить, наверное. А, вон. Линь? Покажи, вот так. О, ленек. Да. Или зацепился за что-то. Что-то так. Ну, неплохой. Да. Она даже не покусала. Ну что-то дергаться начала. Зацепил, наверное. Тащит. Килограмм на 3. Чё Ложная тревога. Ну, килограмм на 3 был. Корм, говоришь, замесить, да? О. Сидит? Ай? Опа. Вагонку взял? Нет. Да? Хороший. Карась? Блин. Карась. Наконец-то карасик. Покажи. О, хороший. Ну, у меня Снимай. раза в 3 больше Ну, было. снимай и кинь в процент. Да ладно. Раз в 3. Ну,
точно. Да. Хороший. Вот такой, ребят, карасик. А? Да я видео. Ух, вон где играть. Че? На лодочку-то. Была? Ай? Только пиво в руки взял. Оба. Хороший поклевка. Я ж говорю, не успею. Тут опоздал. Нету, да? А поклевка вообще хорошая была. Как так, блин? Нифига. Там есть рыба? В совхозе? Ну, рыбка есть, но не крупная вроде. Не, нет, сошла. Че? Да не знаю. Нормальный тут он, знаете, острый. Может, просто немного маленький. Па-па-па-па-па. Ой. Червяка, что ли? Ты на кукурузу, что ли? Ага. Да, поставь эту. Че, клюнет? 100%. О, а, я думал, утопил. Какой? Кто линь? Тык-тык-тык, сейчас. Тык. Ой, ой, ой. Вообще моллюска, да? Да вообще он налег. Ха! Ладно, такие не надо. Вот
Люди что там ловят, что тут ловят. Один я что-то не ловлю. Ух ты, вот этот карась. Нифига. Хаба. Так, хочу немножечко рассказать обстановочку. Есть там пару карасиков, пару карпиков. Нормально, рыбка есть. Это фидер. Немного поклёв что-то. Ух ты. Есть ребят. Сидит. Вон, ребят, какой хороший карась. Вот тут карасик. Тихо, тихо. Отряд. Ну опять перловок сейчас взял. Карась. Оп. Тык-тык-тык-тык. Оп. Хоп-хоп-хоп. Оп. Эх.
Есть рыбка, да? Так. Давай, стой, погоди, давай для пацанов, чтобы пацанов, чтоб как будто все думали такие, хоба. Да, карась. Червяка. Ха. На червя. А, давай. Вот, ребят, карасик. Да что, да, колокольт. Я видел то, что моя дергалась. Пап хорош. Подсак воду сразу опускай. Так он не дается. О, сошел, зараза. Оборвал. Хороший. Вообще, если я поднять его не мог. Килограмм железный был. Угу. Блин, надо был фрикцион. Нафиг этот. Ну как дернет. А! Линки пошли. Линочки. Ай? В смысле, все ты? Больше не будешь? Ай? Собираться? Где-то на работу. Как отрывать? Просто тут так, и все. А, ты ее не перегрызешь. Пап говорит, собираться будем. У вас нож есть? Ща. Хорош. Как собираться, блин, клёв подёргиваем. Штук 10-15 поймали, да? Ну 10, наверное, есть, да. У нас штук 10 вместе с этими. Да, сейчас посмотрю. Так. Ну вот, короче, мы порыбачили немного. Чё у нас? Штук 6 карасиков. Это сейчас покажу. И там немножечко карпиков есть. Но это так, втихаря надо. Так что вот так, ребят. На поплавок ничего не клевало. На фидер только, короче. Вот так. Ладно. Сейчас я покажу всем. Давайте, пока. Так, вот, ребят, результаты. Ну, штук 7-8.